Построение трехмерной модели корпуса разобьем на 12 шагов проектирования. Первый. Построение цилиндрической рабочей части детали. Второй. Построение крепежного фланца. Третий. Построение цилиндрических выступов на фланце. Четвертый шаг. Это создание резьбовых бабышек. Пятый. Построение выступов под штуцера шестой шаг проектирования создание канавки под уплотнительное кольцо седьмой построение канавки под воздушный канал восьмой шаг это создание технологической проточки девятый построение колодцев десятый шаг проектирования это Создание трубных конических резьб. Одиннадцатый шаг. Создание ребер жесткости на детали. И двенадцатый шаг проектирования. Это сглаживание ребер детали.